Всем привет! О том, что нас ждет за окном в среду, 6 сентября, расскажу вам я, Дарья Белева. Как сообщает Гидрометцентр, по северным районам пасмурно и небольшой дождь. Днем плюс 15, ночью плюс 6. Скорость ветра до 6 метров в секунду. На юге Бурятии облачно, дождь и похолодание. Температура воздуха днем опустится до плюс 23. Зато ночью ожидается потепление до плюс 15. Порывы ветра до 9 метров в секунду. В Улан-Удэ облачно, без осадков. Днем ожидается похолодание до плюс 22, ночью потепление до плюс 14. Ожидается усиление порывов ветра до 12 метров в секунду. С вами была Дарья Белева. Всем пока!